Ребята, всем привет! Вы на канале Мячи на Игре, и сегодня я вам расскажу о новинке, которая зашла к нам в мотосалон. Это BRZ X6 в таком ярком синем цвете, где прям реально производитель заморочился и сделал очень много элементов синего цвета. То есть нигде не разбавляет, все гармонично, все прикольно. Ручки, грипсы, регулировочные болты, шланги, ступицы, цепь, елки-палки. Звезда, все синего цвета, представляете? Даже ножка коробки передач синяя. Вот в таком дизайне прикольном. В комплектации у нас уже идут, как вы видите, защита ручек, защита радиаторов. Он, кстати, водяного охлаждения, мотоцикл. И самое прикольное, что здесь нет в этой версии расширительного бачка. И именно это является не какой-то опцией, а именно вот в такой конфигурации, что у нас есть в радиаторах, этого достаточно, и никаких бачков мы здесь не имеем. Вот. Соответственно, мотор у нас 177, полноценно 249,9 кубических сантиметров, выдающий 26 лошадиных сил. И на радиаторах, как мы видим, здесь тоже есть некая защита, да? Такая вот алюминиевая она, легенькая, но тем не менее она есть. Она здесь есть, и это большой, наверное, плюс. Один из плюсов. Дальше, на вентиляторах мы тоже видим, что на многих других производителях стоят корпуса пластиковые, а здесь уже идут, ну, скорее всего, тоже алюминиевые. Или не скорее всего, алюминиевые. Мотор у нас имеет усиленные сцепления, усиленные диски. Прикольно. Карбюратор Nibi Racing N34 плоскодроссельный. Регулировка подвески и передний и задний, видите, бачок здесь есть. Передок регулируется спереди, здесь все доступно, удобно. Хороший ход подвески. Задний мы тоже можем регулировать. Прогрессия такая добрая, широкая, большая. Маятник алюминиевый. Вот. Много здесь моментов идет. Знаете, в чем фишка еще? В том, что производитель уверяет также, что те алюминиевые детали, которые присутствуют на мотоцикле, они сделаны из авиационного алюминия, что немаловажно. Производитель также нам говорит, что у нас обода идут усиленные, очень популярные на рынке. Это Enduro X-Series. И вообще заднее колесо у нас идет 18, переднее 21. 18 колесо 140. Широкая, шашка хорошая, достаточно мягкий протектор, который позволит кататься где-то по камням, по песку, по гравию. Ну, собственно, это внедорожный мотоцикл, соответственно, и использовать его надо на все 100% там, где нет дорог общего пользования. Сразу в комплектации хочу заметить, что здесь идет диодная фара. Диодная фара у нас имеет такое типа монобровь, да, или как сверху бровь, здесь как нижняя часть, да, ходового огня. Второе положение включаем, то есть загорается у нас уже диодные 5 линз. Забавно, прикольно. Ну и очень ярко в ночное время суток. Ребята уже катались, делятся впечатлением, что светит очень ярко, здорово. Вот. В комплектации помимо защиты, один из плюсов, мы видим, что есть стропы. Передний это идет в комплекте, и задний уже это все тоже идет с завода, за это доплачивать дополнительно не нужно. То есть это все у вас уже есть в комплектации. Однопоршневой задний тормоз и двухпоршневой передний тормоз. Панели приборов здесь нет, но спасибо за счетчик моточасов, здорово. Замок зажигания, вот так вот надо сюда залезть. Ну, в принципе, кого там весь день на покатушку можно, и видишь, не совсем удобно. Ну и ладно, бог с ним. Толстостенный руль, 28-й, переменного сечения. Я, кстати, заметил, что он пошире, чем у других производителей. Вот, короткоходная ручка газа Nibi. Электрокикстартер в этой комплектации есть. 6 передач, достаточно достойно. Это уклон на скорость. А также на этом мотоцикле, вот смотри, при его размерности, если я не ошибаюсь, и давай все-таки мы под видео снизу я добавлю все описание по мотоциклу и характеристики. Если я не ошибаюсь, 1490 колесная база. Может, чуть поменьше. Но лучше мы сейчас посмотрим характеристики, или в видео я прилеплю более точные показания. Вот. И при росте 180 сантиметров я вот легко... Вот тут мы как бы сильно-то ничего не регулировали. Так, чисто ради пробы. Все мягенько, прикольно. Ну, естественно, кого я здесь прыгаю на нем, здесь ты не поймешь. Надо настоящее бездорожье и все это ощутить. Кстати, видос
А на официальном канале, на официальном сайте BRZ, там есть, там его ребята тестили в горах, прям в таком жестком хард, наверное, стиле, да? Вот. Ну, а по моим ощущениям, прикольный. То есть, смотри, вообще там написано, что ростовка от 160 сантиметров. Вы знаете, что немаловажно, когда выбирают мотоцикл, очень многие пишут комментарии, там типа, а мне подойдет, у меня рост там 160, 165, 170 сантиметров. Оно может быть и подойдет, потому что рост у нас зависит не только от целого физического состояния, но и рост ног. Поэтому у кого-то ноги могут быть длиннее, а туловище короче. Соответственно, общая гамма сбивается. Поэтому есть люди, у которых 160 сантиметров, они сюда легко подойдут, а есть люди, которые 160 сантиметров, они смогут только на один бок его ловить. Поэтому это все, ребят, индивидуально. И при выборе мотоцикла, вместо того, чтобы написать там комментарий, подойдет он мне или нет с таким ростом, лучше приходи, сядь, потрогай, пощупай, а потом уже делай выводы. Вот. Ну что у нас здесь еще идет? Бак увеличенного объема, как они говорили. 8 литров сюда входит. Здесь нечего добавить, нечего отнять. В принципе, вся фактура пластика ровненько подогнана под бак. По, значит, крану, который у нас открывает и закрывает, открывает подачу топлива, тоже спрятан здесь снизу. Поэтому многие спрашивают, типа, его же можно отломить. Можно отломить, как говорится, с дуру все. Но здесь вроде он спрятан, так ничего страшного произойти не должно. Но судя по видосам, которые были от официального сайта BRZ, там они, конечно, его жестко прям использовали. Здесь мы видим пластиковую защиту. Вот она здесь идет, с той стороны то же самое. И защита маятника. Прикинь, прикольно. И это уже тоже фишка идет с завода. То есть этот пластик, если ты его там зашоркал там об камни, об ветки, от бревна, обо что-то еще, ты его просто скидываешь, у тебя маятник целенький, не царапанный, ставишь новый, и мотоцикл как новый. Ну, условно, этот пластик тоже, возможно, придется заменить там со временем. Вот. Что еще? Что еще? Ну и защита. Защита, ну, вроде как металлическая. То есть низ у нас полностью закрыт, картер, все это защищено, и передняя часть. Вот. Здесь типа накладочки такие идут под карбон. А то многие сейчас скажут, подумают, что это действительно карбон, вилка. Нет, это просто накладка. А здесь у нас написан производитель амортизатора HT. Крутая фирма. Типа широко использует свои технологии на данных мотоциклах. Вот, но в целом игрушка прикольная, удобная посадка. Сиденье не совсем заужено, оно такое, в принципе, широкое, что на дальняк куда-то ехать, на нем будет, в принципе, комфортно. Но опять же, в какие-то экспедиции, в горные, там, по полям, по лесам, я думаю, забавно. И вот эти вот вкрапления синие здесь идут для того, чтобы как бы задница не ерзала на каких-то подъемах. Где-то, если здесь попала влага, перемешку с грязью. Поэтому как-то так. Кикстартер идет, как на большинстве. Тоже мы здесь видим, что у нас может задевать за лапку. Что лапка имеет здесь пружину. И в случае, если ты где-то словил бревно, она возвращается назад. На многих тоже есть такая штука. Ты ее сюда закинул, а обратно ее нужно принудительно опускать. Нет пружинки. Соответственно, это и плюс для заводки, и минус для того, ну, не для того, а исходя из того, что поймал ты какое-нибудь бревно, она разогнулась, а отогнуть ты ее забыл. И вот этот провал ногой в землю не есть хорошо. Поэтому как-то так, вот такая вот штука. Тормоз здесь, в принципе, удобно выходит за крышку двигателя, что даст более эффективное торможение и удобство, когда вы встанете здесь мотоботами. Ну и, соответственно, защита есть. Вот он, тросик. Ну, если это будут мотоботы, я думаю, труда не будет тормозить. Производитель также уверяет, что с завода здесь залито масло Матюль 7100 или 7100, как его называют. Поэтому, в принципе, заморачиваться после первых там каких-то 10-20 километров сливать масло нет. Хотя в сервисной книжке написано, что, цитирую, через 500 метров
после того, как вы завели и проехали, следует заменить масло. Ну, не знаю, зачем. Если здесь хорошее залито, я думаю, как ну, минимум километров 20-30 надо проехать, 50. Вот. Так это все выглядит. Поэтому, ребят, если есть вопросы, пожелания, пишите комментарии, ставьте лайки. С удовольствием отвечу. Вот. Ну а вам успеть купить технику по выгодной цене и зайти в сезон уже и быть на железном коне. Всем спасибо, всех обнял, приподнял, покружил. Подпись, лайк. Удачи. Так, ну что, фирменный запуск